Дорогие наши телезрители, поклонники нашего телеканала «Евразия», своего родного, местного, и почитатели телепередач, которые идут на телеканале «Евразия», в том числе и наша уютная, теплая, домашняя, спокойная передача «Встреча у камина». Здравствуйте вам всем и здравствуйте, Павел. Здравствуйте. Медведев, который сегодня у нас в гостях. Первый раз вы на телеканале, Павел? Да, я у вас в гостях первый раз. Никогда не был. Никогда еще не был. Да? Ну ничего, мне кажется, вы подружитесь с нами и с нашим телеканалом. А мы расскажем нашим телезрителям о вас и, конечно же, о вашем творчестве. Скажите, вы арчанин? Вот вы считаете себя арчанином? Да, я арчанин. Я всю жизнь вырос в Орске. В Орске. В какой с самого школе детства. Учился сначала в 19-й школе, потом в 6-й. А потом в 6-й. Вот. Ну, родные места. Родные это и места, моя конечно. школа, 31-я рядышком, сейчас их объединили, да? Вот. И улица, на которой вы живете? Да, улица Строителей, моя родная улица. И моя родная улица. Так Вот что это мы с вами замечательно. земляки. И сколько раз я не пыталась в жизни уехать, да и уехала практически. Живу и вроде прописана в Челябинске. Но не покидаю никак свою малую родину, родной город, потому что счастлив, говорит, по-настоящему тот, кто счастлив у себя дома. Совершенно верно. Я тоже несколько раз пытался уезжать. Жил как и в Москве, так и в Петербурге. Но все равно раз за разом возвращался в родной город, потому что все-таки считаю, что это моя малая родина. И здесь мое призвание. Здесь я должен жить, работать, развиваться. И служить. И служить людям своим творчеством. Почему? Вы же знаете, дорогие телезрители, сколько мы сделали концертов, более 100 вот за 8 лет работы на проекте «Играй гармонию Уральская», которую я привезла из Челябинска сюда, в Орск. И, конечно, нам этот проект открывал новые имена. И новое имя появилось у нас с Сергеем Хадыкиным, когда мы его увидели 14-летним мальчиком, сейчас ему уже 22 года. И Артем Власов, наша жемчужинка, украшение, которые также, вот, я считаю, просто поставили его на крыло, помогли ему, недавно проводили его в армию, вот, которые показали нам свой талант, свои способности. И вот вдруг неожиданно, когда нас недавно пригласили в Иверский монастырь, в замечательный паломнический центр, духовно-просветительский центр «Лети высоко», когда нас познакомили с матушкой Ксенией, с замечательным батюшкой Сергеем Барановым, мы открываем для себя, мы – это те, кто приехали к вам в гости, вот в данном случае, новые имена. И среди них для нас это новое имя, и первый раз вы на нашей передаче Павел Медведев, потому что вы вышли перед нами, открыли концерт в духовно-просветительском центре и начали для нас петь. И вы помните, как люди встали и просто стоя аплодировали вам и вашему творчеству. Скажите, откуда такой талант? Ну, скажу, что, во-первых, ко мне это пришло не сразу. С детства я любил петь, вне зависимости от настроения, часто плохое или хорошее. Я часто пел, просто мне это нравилось, просто для души. Моим любимым предметом в школе была именно музыка. Вот. Потом я, значит, закончил наш Орский политех. Институт политехнический, политехнический институт. Образование у меня экономическое, есть работа. Ну и в какой-то момент я понял, что должен все-таки заниматься именно пением. Вот. Для меня это хобби, конечно, основная работа – это основная работа. Вот. А пение для меня хобби. Это, во-первых, помогает избавиться от плохих эмоций. Это воодушевляет, окрыляет. Но и самое главное – приносит хотя бы пользу каким-то аудитории, людям. Радость. Да, приносит душевный радость, покой. Да. Душевный покой. Совершенно верно. Потому что лечат не только лекарства, наверное, не столько, сколько лечат хорошее настроение, прекрасная музыка и творчество нашей, я считаю, золотой молодежи Оренбуржья. Ну, вы получили музыкальное образование или нет? Да, получил. Я учился в Орском колледже искусств. Замечательный колледж. Да, сразу хочу отметить сильнейшая база. Двух моих педагогов. Это Миненко Василий Гордеевич, который уже ушел, и потом Мельник Вера Петровна. Она здравствует, да? Да. Вы можете передать ей привет. Да, я передаю Вере Петровне огромный привет.
Фамилию еще раз скажите. Вера Петровна Мельник. Вера Петровна Мельник, да? Ваш педагог, чтобы Да. мы знали, Замечательный кто... человек, отзывчивый, добрый. Очень много мне дала Да. в плане развития какого-то вокальной постановки, Голоса, наверное, голос, да, движения. Репертуара, наверное, да? Да, мы с ней подбирали репертуар, Ну, вы также устраивали концерты в самом колледже искусств. Также ездили на конкурсы. У меня уже есть несколько дипломов различных конкурсов. Ну, понятно, что вы участвовали во всех, наверное, больших и малых мероприятиях. Да. В Оренбурге и в России, поскольку были студентами. Вы закончили этот колледж? Еще не закончил. Сейчас я учусь на 3-м курсе и взял академ. Ну, ничего. В связи да. с работой, нехваткой времени. Но все равно вы же вот закончите. Да, планирую закончить его в следующем году. Ну, замечательно, конечно, если закончите в этот колледж, потому что, ну, то, что мы даем, это потом просто переходит в Самарскую консерваторию, в Саратовскую, в Челябинскую. И какие потом приезжают к нам звезды наши, да? Одно удивление. Вот буквально недавно у нас была в гостях первая скрипка Самарского симфонического оркестра Елена Романчева. Знаете вы или нет? Оказывается, она выпускница нашего колледжа искусств. Вот. Ну и, конечно, Вадим, чем вы еще нас покорили, мы увидели, что у вас на вооружении репертуар Муслима Магомаева. Да? Да, совершенно верно. Мне очень нравится этот исполнитель. Но, скорее всего, здесь немаловажна глубина текстов, глубина мысли. Также мне нравится творчество Эдуарда Хиля, Да. ну и других советских эстрадных исполнителей. Вот, но предпочитаю я все-таки именно Муслима Магомаева. А русские народные песни являются предметом вашего, так сказать? Да, я тоже люблю русские народные песни. Мне пришла в голову песня про метелицу, которую мы исполняли в Орском колледже искусств. Так. И сейчас постараюсь ее спеть. Акапельно? Да. Просто акапельно спеть про метелицу, которая таким ураганом упала на наш город. Да. Акапельно. Ну что ж, дорогие телезрители, давайте послушаем вот живой человеческий голос. Вдоль по улице метелица метет, за метелицею девица идет. Ты постой, постой, красавица моя, дай мне наглядеться, радость на тебя. Ты постой, постой, красавица моя, дай мне наглядеться, радость на тебя. Красота твоя свела меня с ума и сушила добром молодца меня. Ты постой, постой, красавица моя, дай мне наглядеться, радость на тебя. Ты постой, постой, красавица моя, дай мне наглядеться, радость на тебя. На твою ли на приятную красоту, на твое ли то на белое лицо. Ты постой, постой, красавица моя, дай мне наглядеться, радость на тебя. Ты постой, постой, красавица моя, дай мне наглядеться, радость на тебя. Спасибо большое, Павел. Наверное, это сложно, сидя, да, когда неполное дыхание, наверное, да, исполнять вот такие На самом деле не настолько, ну, есть определенные сложности. А как вот правильно назвать вот ваш бас, баритон или как это? А у меня баритон. Баритон. А драматический баритон, если быть Драматический точнее. баритон, так это самое. Ну, спасибо большое за акапельную песню и что вы ее исполнили.
А вы же еще для нас какую-то песню приготовили с Да, таким небольшим личным сопровождением из телефона, да, смартфона? Да, могу спеть для вас песню Муслима Магомаева «Королева красоты». «Королева красоты». Поет Павел Медведев, наш с вами земляк, житель города Орска. И практически... По переулкам бродит лето, солнце льется прямо с крыш. Потоки солнечного света, у киоска ты стоишь. Блестят обложками журналы, на них с восторгом смотришь ты. Ты в журналах увидала королеву красоты, а я одной тобой любуюсь, и сама не знаешь ты, что красотой затмишь любую королеву красоты. И я иду к тебе навстречу, и я несу тебе цветы, как единственной на свете королеве красоты. С тобою связан навеки я, ты жизнь и счастье, любовь моя. Красавиц видел я немало, и в журналах, и в кино, но ни одна из них не стала лучше милой все равно. И даже сам я не заметил, как ты вошла в мои мечты. Ты милее всех на свете, королева красоты. С тобою связан навеки я, ты жизнь и счастье, любовь моя. По переулкам бродит лето, солнце льется прямо с крыш. В потоке солнечного света у киоска ты стоишь. И я иду к тебе навстречу, и я несу тебе цветы, как единственной на свете королеве красоты. Как единственной на свете королеве красоты. Как единственной на свете королеве красоты. Спасибо большое. И вам спасибо. Самое главное, телезрители, что я вам сказала, человек поет живьем, без микрофонов, и мы сможем действительно получить энергетику этой музыки и, в общем-то, ну, какой-то привет еще одной человеческой души, которая направлена к нам, зрителям. У вас есть свой зритель, вот, Павел, нет? Вот именно те, кто любит уже ваше творчество, кто общается, приходит, знают там, где вы поете, как, когда. Ну, пока еще нет, но, Пока возможно, нет. в скором времени уже появится. Уже появится. Вот давайте, вот мы вам поможем, вы над этим поработаем. Может быть, первая творческая встреча наша с вами, жителей такого уже элегантного, бархатного, осеннего возраста, которые ценят именно ваш репертуар, их нашей молодости, да? Вот мы и организуем, и, может быть, мы уже станем участниками ваших концертов в дальнейшем. Поэтому я с вами не прощаюсь с сегодняшней телепередачей. Я вас благодарю за то, что мы увидели и услышали в духовном просветительском центре. Благодарю за то, что вы пришли. И хотелось бы услышать ваше пожелание нашим телезрителям. Ну, во-первых, никогда не сдавайтесь. Что бы ни было в жизни, как бы жизнь ни кидала, идите к своей мечте. Человек – это целая вселенная. Поэтому ищите себя, и вы обязательно себя найдете. И не поздно никогда. Начать не поздно никогда. Да, я абсолютно с вами согласна. Поэтому в любом возрасте можно прийти к своей мечте, и это такое открытие для тебя, такое открытие. Поэтому еще раз Полностью согласен. спасибо, и еще раз до встречи на телеканале Евразия. Спасибо и вам. До встречи. свидания.